Если приснился костер, многие думают о романтике, но символизм гораздо глубже. Правда, костер во сне символизирует домашний очаг и отношения с отцовской энергией в семье. Яркий костер означает теплые отношения с отцом, живой дух в доме. Угасающий костер – охлаждение чувств к отцу или мужу. Разжигать костер – попытки оживить отцовское тепло. Сидеть у костра – потребность в защите и силе отца. Костер в лесу – отцовская поддержка в трудной ситуации. Дым от костра – неясность в отношениях с мужчинами. Прыгать через костер – испытание отцовским огнем, инициация. Костер погас – потеря связи с мужской силой. Какой был костер, большой или маленький? Бот-сонник даст персональное толкование. Анализ сна в боте, ссылка в профиле. Подписывайтесь. Завтра. Прогорение в огне.